Так, ну получается снял, короче, рулевую колонку, надо менять вот этот подшипник. Ну это я так подумал, что надо менять, потому что как бы тут и люфтит. И такой был неприятный стук по брусчатке, когда по мелким камням едешь, отбивает. Уже верхний подшипник как бы поднакернил нормально, а вот этот, ну, осталось с ним. Темка вот эта такая. Вот, дело в другом. И дело в другом, у меня вопрос. Может быть, кто знает. Короче, снял я эту всю тему. Вот у меня остался тут кардан с этим. Но, короче, кардан, когда вот так двигаешь, весь кардан, короче, где-то в глубине оно фигачит. В глубине такое ощущение, как будто как на рейке. На крестовинах все плотно. А вот там, короче, где крепится этот, вот. Может, кто знает, это что, уже рулевой рейки пришел пердофан? Или так и должно быть?